прошел практически все боевые точки, включая пленный Лавайск. Но у меня в справке не написано этого. У меня написан Славянск, у меня написан там Попасная какая-то там. Но почему не указано и кто вообще за это отвечает? Когда мы приходили к командиру части, он нам сказал, а вам какая разница? Я прошу, уточнить, пожалуйста, командир частины, он выходит... 30 Национальная гвардия так? Да. Другой момент. По лекарским комиссиям. Скажите мне, будь ласка, тут очень красиво все так обставляли, как выдаются инвалидам войны и все остальное. А то, что 90% людям отр... получены ранения в боевых действиях, в справках лекарские комиссии указывают ОРЗ, там еще что-то. Я, например, сам такой. У меня была очень сильная контузия, прошу прощения. И когда я был в плену, у меня схватили почки. После того, как меня освободили из плена, основным диагнозом мне написали не контузия. Написали почки больные. И когда я подал комиссию, в комиссию документы, мне сказали, извини, ну, это, это бывает, но ну, почки у всех болят. Я а контузия? но ну, это же не основной у тебя диагноз. Кто за это вообще ну, отвечает? И вообще, знаете, вот такое выражение создается. Вот мы кормим, извините, богатотысячную вот эту вот машину власти. А, а кто из нее отвечает за что? Где ответственность вообще? И когда будут приняты законы, вот я сказал действительно, Петр Алексеевич, почему тех, э, которых ловят на взятках в военкоматах, тех, которых выдают вот такие справки, почему они до сих пор не на передовой? Не надо их сжать. Точно так, как меня в первый бой с ножом и двумя гранатами, туда, на передовую, без автомата даже. Вы бы так и было? Да, ты так и было. Я так начал воевать. А ну, какой ну, месяц был приблизительно? Это было, 5 мая. Да. Когда я в Карловке принимал участие в первом бою. С ножом и двумя гранатами. Что-то я не помню вас в Карловке. Ну, вы из какого батальона? Там был. 23 мая. Так, да. Я вас там Нет, а я, с 5 мая. И в Карловке мы были. Задавайте питание, пожалуйста, представникам от влады. И... Да. Дякуємо за питання. Просимо представників відповідних структур відповісти на ці питання, як можна боротися з такими порушеннями, як неправильне документування в довідках і як притягти до відповідальності тих, хто припускається, чи свідомо, чи не свідомо подібних порушень? складне питання: якщо взяти значально питання.